подарили, и насколько это правда. Я знаю, что еще вот в наше время это действительно правда. Кому давали, дарили квартиры, кто выигрывал, у тех они и есть. Матершинница! Мама в эфире! Сколько экономите на аренде жилья? То, что в своей квартире живете, хоть и маленький. Ну, как минимум 1040-50 мы точно экономим, потому что съем жилья как минимум вот столько и стоит. 40-50. А у Дима с Братска, у него есть жилье, да. Двушка. Шикарная двушка. Вам нравится Зеленоград? Да, мне нравится Зеленоград. Хороший город. Вообще отличный. Все рядом, все есть. В принципе, в Москву даже можно не выезжать, потому что здесь есть все, что необходимо для комфортной жизни. Ага, тут инста работает без VPN. Красота. Туда санкции не дошли, да, в Киргизстан? Ты же в Киргизстане? Или в Узбекистане? Я забыла. В Киргизстане. Туда санкции не дошли. Ребят, ну что за вопросы? Как относитесь к жене Глеба? А как мне к ней относиться? Мне, если честно, буква Ю. Ну вот, если честно. А если так, ну она хорошая девчонка. Все, что я могу о ней сказать. А в Братск не хотите? А, в Киргизии. Угу. А в Братск не хотите? Почему нет? Там родные. Ну, в Братск не хотим. Ну, я лично не хочу. Ну, Дима как-то тоже особо желанием, знаете ли, не горит. Все-таки делать там нечего. Ну, и в любом случае привыкаешь. Раньше я не хотела здесь жить. Я хотела уехать обратно в Братск. Потому что там друзья и все такое. А сейчас я не знаю, что я буду делать в Братске. Мне совершенно скучно. Ну и как-то уже все не так и все не то. Ты куришь сейчас? Да, вот курю. Нос чешется. Пятница. Почему из дома 2 ни с кем не общаетесь? А знаете почему, ребят? Потому что вот я как бы или общаюсь, или не общаюсь. Я могу как бы поддерживать с кем-то связь. Ну, нормальные какие-то отношения. Ну, не более, если это не какая-то моя подруга. Ну, вот если, например, мы с Дерябиной общались, и после Дома-2 на протяжении стольких лет, то мы и общались. А если с другими мы там чисто на Доме-2 пересекались и общались, а потом эти пути разошлись, и все. И все. Ну, мне, не знаю, мне неинтересно. Увеличить квартиру не хочешь? Хочу. Хочу увеличенный дом. Хотите еще малыша? Нет, сейчас не хотим. Как сын в школе нравится? Очень нравится. Как говорится, никаких бед-то еще не знает пацан. Вообще все шикарно. Раньше ты была естественной и красивой. А сейчас я кто? Неестественная и некрасивая. Ребят, если честно, я ничего уже со своим лицом не делала херово тучу лет. Ну, в плане там ни губы не качала, там ни скулы себе, ничего, что-то. Я делаю обычно ухаживающие процедуры. Брови там, микроблейдинг, ну, пилинг, масочки, чистки там какие-то. Даже вот цвет волос свой отрастила, состригла, все покрашено.
Оля, кем